Что делать, если собака есть и куда волосы от нее девать? Ну, если есть собака и если есть волосы, соответственно, на полу, на коврах, для этого используются обычные щетки для пола, где мы можем, соответственно, собрать эти волосы. И если есть волосы на мебели, используются специальные щетки, турбощетки называются, также щетки для животных, которые одеваются на носик шланга уборки, и уже можно также пропылесосить и саму собаку, если она не будет бояться, и также, соответственно, турбощетками убрать мягкую мебель, как диваны.